такая вот карамель леденцовая, имбирная, с прополисом и витамином С, является палочкой-выручалочкой в нашей семье, так как подходит взрослым и деткам с 3 лет. Как только начинает першить горло, мы ее применяем, и эффект действительно очень классный, очень помогает. А также применяем для профилактики, если кто-то где-то из знакомых заболел и у нас с ним был контакт, то применяем данную карамель для профилактики.